Здравствуйте, мои дорогие. Прекрасная погода и солнечная. Сентябрь. Сентябрь, 5 сентября. Такому сентябрю можно только позавидовать. 29 градусов. И уточки плавают так медленно. Я хотел бы включить притчи прекраснейшие. Не проси у меня ничего. Я сейчас, как немая сосна или шепчущий вяз. Ни пред кем, ни пред чем, пред собою в долгу. Я сейчас ничего, ничего не могу. Только чуять незримую тонкую нить, что проходит сквозь всех. Я должна только быть, отрешась от всего, цепи все разрубя. Только быть за него, за тебя, за себя. Посреди всех ветров неподвижно стою. Прикоснись, причастись моему бытию. А я смотрю, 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 то на вечернюю зарю, то на дневные облака, плывущие издалека. Мне кто-то скажет, все едино, однообразная картина, что необычного в простой, все то же небо, то же море. А я стою на берегу и оторваться не могу, и знаю, что еще немного, еще чуть-чуть, и встречу Бога. Когда приходит Бог, то смерть уходит, вся растворяясь, как во влаге соль. Когда и тьма на солнечном восходе, так в бездне Бога исчезает боль. Нам снятся все оковы и границы, и наши стоны разрываем грудь. Но если б только пробудиться, но если в Божьи очи заглянуть... Деревья остановки просят, деревья просят тишины. Стволы и шапки древних сосен навек Создателю верны. И надо нам совсем немного, чтобы пришел на землю спас. Нужна нам только верность Богу, и ей деревья учат нас. Как далеко, о Боже, как далеко! Ты простираешься, душа моя, за тот предел, что может видеть око, за зримый край земного бытия. Я гляжу бездумно и бесцельно на этот все края размывший свет. Так ты, душа, и вправду беспредельна. Тебе на самом деле смерти нет. Есть красота, как неземная сила, смывающая все дурные сны. Есть красота, которая раскрыла, что мы и впрямь любовью рождены. Раскрыла то, что там, за нашим краем. Раскрыла нам, что края вовсе нет. Так ты не знал, что мир не исчерпаем, что можно мир увидеть на просвет. Они стояли под дождем и снегом, сверкали, погружались в полутьму. А время пробегало быстрым бегом, мелькавшим, незаметным никому. Да, время шумом пробегало мимо, а в них была такая тишина. И так безмолвно, так невозмутимо они пересекали времена. Да, так невозмутимо, так безмолвно лес неотмерный среди мира рос. И этой независимости полной училась я у сосен и берез. Счастья, удачи, любви и успехов. Как всегда, найдется что-нибудь, что нарушит покой. Вот в данный момент какая-то лодка, блин, с какой-то музыкой. Блин. Надеюсь, они отплывут подальше и свалят еще дальше, дальше, чтобы не слышно их было. Грубо, но зато я смогу продолжить свое погружение в природу. Это 5 сентября, прекраснейший день, это косичка расплетенная. Все прекрасно. Счастья, удачи, успехов.